Один раз можно. Вот знаете, такая тема есть у людей. там Один раз можно, там один раз живем и так дальше. Но эта тема, она убивает полностью. То есть она обестачивает тебя, твое будущее и так дальше. Ну, то есть смотри, если я бы приходил бы, да, там после работы и так дальше, я бы говорил себе, один раз можно. Там, но у меня не было ничего. Понимаешь, мой дружок? Один там раз можно и что-то употребить, что-то злое, такую, какую-то херню в себя у, у впихнуть. То есть один раз можно. Нет, брат, не можно. Потому что оно тебя убьет, твое будущее убьет, все твое убьет. Ну смотри, давай так рассудим. Вот я, если да, там говорил бы себе, один раз можно, там я буду употреблять. Ну, я бы, ну... Ничего бы не было, и я бы нечего, ничего бы у меня не было, и так дальше. То есть, понимаешь, братишка мой? То есть Если я бы говорил, постоянно какие-то отговорки искал, что-то еще ну, делал, это все чепуха, брат мой. Это все чепуха, это все отговорки, чтобы ты не занимался, не развивался собой, не развивал свою личность. И все, понимаешь, мой друг? Так что нужно работать над собой, над своими целями, то есть и только упорный труд, занятия спортом, развитием себя, и только так, только так чего-то можно в этой жизни поиметь. Но там говорить... Там, я там буду там один раз можно там ты приходишь да ты себя просто обманываешь мой друг сила в мысли пойми мысль у тебя очень сильная материя что превращается в энергию как ты мыслишь да вот как ты мыслишь там один раз можно и так дальше оно удваивается то есть оно тебе дает что ты думаешь понимаешь если ты будешь думать что один там раз можно значит ты так будешь постоянно делать если ты что-то там употребляешь, понимаешь, и ты говоришь себе, что там один раз можно, да, там, и ты говоришь себе, один раз можно там, то и, и, и так далее, там, я один раз попробую, и мне там будет хорошо, там, я все буду, я дальше буду там работать и так дальше. Но, братишка, нет, нет, это так не работает, мой брат. Или работать уже усердно над собой, над своими целями и без никакого раза, там, без никакого, блядь, отдыха, там, человек написал, там, отдох... отдыхать надо, ну, надо правильно отдыхать, когда ты уже чего-то достиг, но если у тебя нихуя нету и ты просто, э, ну, отдыхаешь, блядь, потому что ты там заебался и так дальше, все заебались, мой друг, ну, все заебались понимающим суть то есть все заебали все хотят отдыхнуть но кто-то отдыхает и у того ничего нет а кто-то заебан и еще работает понимаешь через себя через все э, то есть и так дальше так что вот такие вот дела мои дорогие друзья работаем дальше и еще одно когда ты просто отговариваешь себя, это все отговорки. Там, один раз можно там, один раз живем там, это все отговорки, брат, братец мой. Все твои отговорки. Просто чтобы ты ничего не достиг. Понимаешь? То есть все ты отговариваешь себя, то есть мозг, мозг он привыкает очень сильно к комфорту и он хочет быть постоянно в комфорте. И он тебе дает все, чтобы ты э, был в комфорте. И ты его слушаешься, а если ты его слушаешься, все, то есть тебе пиздец будет, понимаешь, писец тебе будет. И все, братец мой. Так что работаем, работаем над собой, над своими целями, и все у нас будет прекрасно. И смотри, еще одно, там, есть такие люди, да, что приходят и там один раз можно, там, у них есть выбор, у них есть выбор. Или пойти позаниматься, развить себя, свою личность, у них есть выбор, понимаешь? То есть, или э, пойти там что-то там употребить и так дальше. И они выбирают второе, то есть это легкое, то есть, это легкое вознаграждение мозг ищет легкое вознаграждение. Там подрочить, там писюнец, там свой, там еще что-то употребить. И все в этом же духе. То есть быстрое вознаграждение, и оно ни к чему не приведет. То есть оно ни к чему не приведет. Когда э, я понимаю, что есть, если я, ну, мне тоже мозг подкидает, там, один раз можно, возьми, там, отдохни, там, зачем тебе этот спорт, там, один раз можно, там, еще что-то какую-то херню там мне просто впихает голову я его не слушаюсь я его шлю нахуй и иду работать через себя через силы через все есть, это так это ну то есть я себя полностью уничтожаю блять, работой потому что если я не буду уничтожать работой э, ну я ничего не добьюсь если я не буду работать над собой над своими целями я буду рабом ебучим, который в жизни ничего не достигнет. Понимаете? Если я бы просто говорил бы, да, что я бы там один раз можно, там, я не хочу там, например, там, снимать, я не хочу там заниматься в гараже здесь, потому что дождь идет, прокапывается. Крыша и в спину тебе на голову капает, тебе в спину капает, я не хочу там. Все мокрое там. но ничего. То есть мы работаем, мы продолжаем работать, и все у нас прекрасно. То есть, мы не сдаемся. То есть. Лучше всех у нас дела идут, идут и будут идти, братья. И смотрите еще одно. Никогда не отговаривайте. Сделайте сейчас, братья. Сделайте сейчас. Видите что-то, делайте его. Вот делайте сейчас. Не надо отговариваться там, и так дальше. Что-то, какие-то отговорки себе искать. Мозг любит постоянно, чтобы ты был в комфорте и так дальше. Нахуй его с комфортом. И все у тебя будет прекрасно. Живем там один раз, там один раз можно. Ничего не можно тебе, только, вы знаете в долгосрок думаем, а не один раз там можно. Если один раз можно, там есть и второй раз, понимаете, в чем суть. То есть там будет и второй раз, мой братец. И так оно и будет, то есть, и так оно и есть. Там будет и второй раз, и третий, и четвертый. Это так, это дофаминовая система. Если ты просто смотри, если ты себе разрешил, да, просто один раз можно, там и второй, и третий, потому что дофамин у тебя, пойми, если ты послушаешь мозг, да, вот, например, мне хочется там что-то сладкое сажать, да, или если я послушаюсь мозг, я буду постоянно его халатить. Ну, вы понимаете, сейчас? потому что я там сказал себе один раз можно. А это все не так, братья, это все чепуха просто. Понимаете? То есть, мы работаем над собой усердно, то есть, упорно, и все у нас будет прекрасно. А один раз можно там, там, еще что-то, какую-то херню впихнуть в себя. Нет, нет, братья мои, занимаемся, развиваемся, вместе мы сила, и вместе мы идем только вперед. Так что, братья, один раз только можно туда окунуться, в землю, один раз. Но не, не в хорошую тему. Так что, братья мои, Двигаемся по нормальным хорошим темам и всего самого наилучшего вам.